Всем привет, кто сейчас не спит. Хотел бы вам продемонстрировать самого интересного, наверное, на данный момент кота из всех существующих. А уникальность его заключается в том, что этот кот очень сильно устал. И у него очень глубокий сон, исцеляющий, я бы это назвал, даже жизненный сон. Посмотрим. Данный кот храпит реально как человек, но лучше это вам послушать сами. Причем это происходит уже довольно-таки давно, на протяжении 2 часов. Человек так не спит. У него даже такие перепады идут храпа, прям такая прям симфония идет. Вот. Ну, еще раз вам покажу. Фиг ли, весь день кот в своих делах, в своих проблемах и устал, вот такой храп. Честно, даже жалко будет этого кота. Боже мой. Реально устал. Спит как младенец.